Так, обороты 4800. Сейчас будем проверять, помогла ли наша модернизация убрать вибрацию видеорегистратора, который снимает переднюю картинку. Купил вот такую пластину антивибрационную, это для квадрокоптеров. Вот она, видите, может по-всякому шевелиться. На регистратор приклеил для массы гайку здоровенную на 32 или на 30, ну неважно, здоровенную, которая, я так думаю, будет гасить вибрацию. И надеюсь, что избавимся от этих дурацких волн, которые я при монтаже раньше всегда вырезал вместе с интересными кадрами. Показывал вам только кадры, где вибрации нет. Ну, от оборотов мотора зависит. На каких-то оборотах были волны от этого регистратора раньше, а на каких-то не было. Приходилось вырезать раньше. И было жалко. Красивые кадры, которые плавали, как на стиральной доске. Ну вот, надеюсь, победить эти волны. Вот 4800. Потом посмотрим, есть вибрации или нету. Начинаем добавлять обороты. Смотрим на картинку. 5000. 5200. 5300. 5400. 5500. 5600. 5700, 5800, 5900, нет, 5800, вот 5900, а вот 6000, а вот полный газ, все равно 6000, воздух густой, превысить 6000 не получается, хотя производитель разрешает взлетный режим 6200 держать. Тогда начинаем сбавлять. 6, 5500, 5000, 4500. На предмет вибрации это я все экспериментирую. 4000, 3500, 3000, 2500, холостые. А на холостых мотор работать не хочет. Провалило. Давайте-ка включим подогревчик. Похоже, жиклерчики чуть-чуть обмерзли уже. Надо было, кстати, эту отсечку поставить перед карбюратором. Я когда летаю, это самое, в холодную погоду, обычно привинчиваю там эту такую, ну, нет, пенопластинку из изолона материал, чтобы воздух холодный не так сильно обдувал карбюраторы. Ну, вроде как помогает. Вроде как помогает. Вот сегодня что-то не привинтил. Ну, будем надеяться, что не замерзнут совсем карбюраторы у меня. Тем более с подогревом. Ну, пока выключаемся.